Здравствуйте, мои дорогие! Сегодня я предлагаю вашему вниманию расклад, какой мужчина идет в вашу жизнь, стучит в вашу дверь, кого ведет судьба. Вариации на тему, какой мужчина на пороге. Будем смотреть, кто это, новый или бывший, с чем придет, зачем придет и сложатся ли отношения. Сегодня 3 варианта на Ленорман. В описании под видео ссылочка, переходите. Также ссылочка на мой второй канал, где тоже есть расклады мужчина на пороге и разные всякие разнообразные. А также в описании под видео есть ссылочка на спонсорство. Там отдельно будут расклады на 4 королевы на неделю, а также расклад на более обширный, глобальный такой на июль. Вот он выйдет уже 30 числа, 29 точнее, в 6 утра, по-моему, он выйдет. Так что, кому интересно, кому мало моих раскладов, переходите еще и в спонсорство. Там будут дополнительные расклады. Я надеюсь, вы выбрали. Если нужно больше времени, поставьте на паузу. Я приступаю. Первый вариант. Давайте будем смотреть. Какой мужчина на пороге? Что ждет в любви в ближайшем будущем? Кто придет? Зачем придет? Как придет? Сейчас будем задавать вопросы. Что тут у нас? Кто там стучится в нашу дверь? Робко, а может и не робко, может сейчас какой-нибудь император до с ноги. Давайте посмотрим. Какой мужчина стучит в вашу дверь? Какой мужчина готов зайти в вашу жизнь? Кому вы там приглянетесь? Кто у вас, может быть, думает, мечтает уже? А может, это новый мужчина? Итак. Давайте будем смотреть. Что-то женщина наша заскучала, да, ваша Бланка, скука и луна. Что-то как-то к нашему бережку, как не солома, так что-то плохое, да. Луна, ситуация кармическая, ситуация туманная, непонятная, одно и то же, скукотища. Что-то вы как-то, так тут сразу уже сигнификация. Так где же там мужчина в конце? Мужчина-воин. Мужчина, который, во-первых, может быть такой, что это мужчина действительно воин, либо мужчина с колющими и режущими, хирург, может быть, работающий с металлом, тоже может быть. А может быть и бывший военный, либо теперешний военный. Иллюзия и маска. Мужчина скрытный. Мужчина создает иллюзию себя, носит маску. Здесь может быть буквально сейчас многие военные носят вот эти, как они, балаклавы, по-моему, называются, да, маски носят. Но иллюзии тут тоже могут говорить о том, что он создает иллюзию такого грозного воина. Может быть, он там внутри. Давайте спросим, что под этой иллюзией. Лестница в небо. Скажем так, мужчина на самом деле нацелен на какие-то... Лестница в небо – это отсутствие препятствий, долгий широкий путь без остановок. Мужчина куда-то нацелен, но он это скрывает. Он видит свой, да, вот маска, то есть с глаз, карта глаза и лестница. Он видит свой путь беспрепятственно. У него какая-то глобальная цель. Но почему? Это что, иллюзия? Да, здесь мужчина такой, знаете, целеустремленный, но на самом деле это иллюзия. Он будет рассказывать о том, что у него глобальные мечты, планы, фантазии, он их воплощает, он такой деловой весь, а на самом деле нет, к сожалению. И мне вот интересно по маске, это специально напускное? Да, это хитрый такой ход, скажем так, я хитрая лисичка. Я покажу, что я такой значимый, важный, что я такой, прям такой. Кстати, мужчина достаточно быстро выскочил из колоды, поэтому он у вас уже на пороге достаточно быстро, неделя-две, не более того. Дам трактовку короля, тут король мечей еще, да, как будто проигрывается. Но я работаю с Таро и с Ленорман, поэтому мне иногда перекликаются трактовки.
может быть бывший. Бывший придет с некой маской о том, что он видит планы, перспективы, знает, чего он хочет, и видит цель, не видит препятствий. На самом деле хитрая лисичка будет затаскивать вас в лабиринт, может быть. Для кого-то так. Давайте спросим, вы его знаете? Карта гора может говорить о том, что да, между вами было расстояние, либо охлаждение, ну, либо же мужчина из-за границы. Если вам это о чем-то говорит, то тогда определяйтесь, бывший это или новый. Давайте спрашивать, где, как вы с ним встретитесь, как же он постучит в вашу дверь. Скажем так, вас ждет какая-то неприятность, неудача, и вы будете с ней бороться. А вот карта собака как раз и говорит о том, что попросите своего друга о помощи. Будете говорить: друг, друже, помоги. Поэтому очень может быть, что вы сами обратитесь к этому мужчине, потому что вам нужна будет помощь. Это очень похоже. Карта собака – это, во-первых, друг, а во-вторых, это часто бывший сердечный друг. Мужчина, который с вами уже был в каких-то отношениях. Это может быть и друг, кстати, который вдруг не окажется вдруг и не друг. Ну, он же пришел. Сейчас посмотрим, с чем пришел, потому что у меня иногда, да, мужчина на пороге, да, мужчина идет в вашу дверь стучится, вы его сами позовете. Но он придет не для любовных отношений. В моих раскладах такое бывает. Кто со мной давно, те знают. Я часто делаю такие расклады, поэтому карты показывают любого мужчину, который входит в вашу жизнь, с которым у вас будет взаимодействие. Угу. А что у вас там такое страшное случится? Внутренние противоречия. Здесь какая-то неудача, вы не будете знать, вы просто растеряетесь, просто не будете знать, что вам в данный момент нужно делать, да, с этой ситуацией. Черная кошка все же говорит о том, что что-то неприятное, но вы просто растеряетесь и будете такая злая, возможно, воительница, да, я злая, потому что не знаю, что делать. И будете просить, он может вам помочь. Ну, как бы неохотно, я бы сказала. Карта жадности. Здесь может быть такое, что вам действительно что-то нужно будет, а он неохотно будет делиться, да, ресурсами, деньгами, знаниями. Либо же может быть такое, что он там такой скрытный, да, такой хапуга, у него все всегда есть, у него там в запасе обязательно что-то должно быть. Тут может быть о том, что если вы денег будете просить, тут помощь какая-то. Может быть такое, что помощь. А у него они как бы есть, он зажиточный, да, карта жадности. Может быть, денег будете просить, такое тоже может быть. Попросите вы у него триумф, победу. Попросите вы у него что-то приятное, что-то прекрасное, что-то красивое. Помоги мне просто, да, триумф, победа. Помоги мне, мне нужна твоя помощь. Может быть такое. Так и не определили. Ну, похоже на то, что это бывший. Может быть, обратитесь к кому-нибудь из службы, да, у вас что-то случится, там кран потечет, вам придется в ЖЭК обращаться, обратиться к служебной собаке, в службу какую-то, тоже может быть. Так, давайте спрашивать, его впечатление о вас, какой он вас видит? Или видит уже, ой, ключевая, важная, женщина. Ну, смотрите, попавшая в паутину и бесплодно пытающаяся, да, это бывший, все, тут однозначно карта тучи, карта прошлого, бесплодно пытаетесь вырваться из какой-то паутины. Здесь вы залипли на чем-то, ну, на нем, наверное, да, так он думает, что вы на нем залипли, причем давно и никак не можете вырваться. А вот ключ говорит о том, что ключик все же в ваших руках. А может быть, кто на ком залип? Давно, ну понятно, что давно залипли. Ну, может быть такое, что один из вас, может быть, он женат, да, поэтому как бы здесь вы залипли. Может быть такое. Карта рода. Звезды и род. Здесь может быть такое, что у него семья сейчас далеко. Ну, не знаю, уехала на курорт, а он сам. Может быть, да, то есть каким образом?
Может быть, он на вас залип. Звезда вы все же. И давно уже, да? Но все же ключик может говорить о том, что вы решаете, быть этим отношением или нет. Такое тоже может быть. Давайте спросим истинное отношение к вам. Да, треугольник. Он женат, по-моему. Ну, скажем так, здесь треугольник все же вот зверсту пахло, да, родственники говорили о том, что здесь кто-то залип на ком-то из вас, но один из вас, ну, вы-то рассмотрите, хотя может быть такое, что и вы замужем, да, поэтому здесь треугольник, карта вот это очищение, это погружение в эмоции. Поэтому он вас тоже залип. И вы, если в него залипли, или тут один из вас, либо оба залипли. Потому что паутина говорит о том, что один из вас залип, и другого очищение говорит о том, что да, тут тоже погружение в воду, погружение в эмоции. И, кстати, достаточно по расходам здесь, знаете, как будто... По расходам здесь как будто много эмоций было потрачено на вас, да, если мы спрашиваем истинное отношение к вам, то здесь как будто он в вас вкладывал много эмоций. Может быть, он чувства не показывал. Может быть такое, что он расходовал на вас деньги, время. То есть в отношении вас чувство того, что было погружение в эмоции, были расходы и было... Вот карта сада – это общение. Много общения, погружение прямо в это общение. Но все равно какой-то треугольник есть. Кто-то не свободен. Может быть такое, что на момент, когда вы с ним ранее общались, да, вы были не свободны, либо же, даже если вы не замужем были, у вас был кто-то, мужчина, а он был прям погружен в это, ну как же ж так, почему же? Ну, вы значимая женщина для него, да? Я спрашиваю, почему он был погружен в эмоции, потому что вы значимая женщина для него. А треугольник может говорить о том, что каждый раз, когда он к вам проявлялся, у вас кто-то был. Допустим, либо он следил за вами где-то. Но я больше склоняюсь к тому, что там карта рода еще, возможно, действительно он женат. У кого как проиграется. Но здесь он привязан, он почему-то много времени то ли на вас потратил, то ли много эмоций на вас потратил, то ли погружение, вот эта карта очищения, это погружение в воду, погружение в эмоции, погружение в расходы. Вы много, ну или дорого ему давались, или много на вас было потрачено сил, энергии. Но здесь карта сада, много общения, может быть, много времени потрачено на общение с вами, оказалось треугольник. Либо вы много общались, но вы значимая женщина для него. С чем придет? Ну, понятно, что вы позовете, да, у вас там какая-то беда, вы обратитесь, может быть, к нему, а может, он к вам придет. Ой, давайте спрашивать. Итак, потому что может быть такое, что в очередной раз по черной кошке придет, и вы воинственно будете настроены. Давайте все же посмотрим. Ну, смотрите, карта подарка говорит о том, что да, вот эта карта часто говорит о неприятном сюрпризе, какой-то неприятный сюрприз, внутренние противоречия, хочется кинуть якорь, хочется наладить отношения, да, то есть тут вот скорее придет с тем, что давай стабилизируем отношения, давай наладим отношения, я не могу без тебя, меня разрывает. Но здесь какой-то вот этот неприятный сюрприз, может быть, действительно у вас что-то произойдет, и вы попросите помощи, либо у него что-то случится, да, и он поэтому к вам придет. Этот неприятный сюрприз его и заставляет, кстати, сделать какой-то шаг к вам. Потому что, ну, либо же может быть такое, что благодаря, вот не было бы счастья, да несчастья бы помогло, благодаря этой черной кошке, да, благодаря вот этому неприятному подарку у него будет возможность рассказать о том, что у него внутренние противоречия, он хочет по карте якорь кинуть якорь в тихую гавань и наладить мосты, хочет перейти эту пропасть между вами, хочет наладить мосты. Ну, а предлагать-то ты будешь. Ну, наладишь ты мосты, предлагать-то ты будешь что? Я скучаю. Ну, а предлагать? Ну, конструктивно, что будешь предлагать? Да ничего толком. Закрыть что-то. Закрыть гештальт, либо закрыть этот вопрос. Что ты собираешься закрывать? Да, он действительно привязан как-то. Подчинение закрыть. Смотрите, подчинение. Он привязан к вам.
Ты хочешь окончательно разорвать отношения? Я не знаю, карта Луна. Я не могу не думать о тебе, но я не знаю, чего я хочу. Я скучаю, я хочу уже это закончить. Хорошо, а как ты собираешься это заканчивать? Это же дьявол, я же привязанный. Ага, у меня все же есть кольцо. Но я не могу действовать. Слушайте, он действительно женат, он не может... Он чувствует, что и вам он ничего предложить не может, но и там его, судя по всему, раздирают внутренние противоречия, карма боится, что настигнет, да, и без вас не может, и с вами не может. И перед женой, судя по всему, стыдно, да, или же неудобно, или же мучает совесть, и не может без вас. А здесь он, скорее всего, будет говорить: ты же понимаешь, да, что я женат, и я не могу. Я просто не могу. Да, я хочу. Да, я о тебе думаю. Да, я не могу без тебя. Да, я хочу прояснить ситуацию, но я ничего не могу тебе предложить. То есть вы, судя по всему, как будете закрывать какой-то гештальт, вы будете разбираться с человеком, который был когда-то в вашей жизни. Ну, значит, вам так надо. Результат этого всего, этой встречи, этого разговора, каким будет результат? Результат. Ну, тут действительно человека раздирает внутренние противоречия, потому что, смотрите, те крысы, которые были между вами, ссоры, проблемы, недоговоренности какие-то, да, человек прольет свет, карта солнца, давай осветим, давай обговорим. Но мужчина в процессе освещения этих начнет проявлять инициативу. Вот видите, какая инициатива, да? Начнет переставать. Хотя в то же время будет говорить о том, что ну, у меня же есть пара, да, у меня есть жена. Я боюсь наказания. Либо же будет говорить: я проявляю инициативу, потому что я влюблен в тебя, но я боюсь наказания. Здесь вот это вот его реально раздирает, его реально просто его рвет на части. Не вижу результата. Он не может определиться. И хочется, и колется, и жена не велит. То есть вот такой, да, качельки мужчина устраивает. А ты-то сам искренне внутри себя чего хочешь? У меня страсть, у меня душевные муки. Но я же медведь, я же сильный, я же справлюсь. Ну, тут человек не знает, что делать. Что он будет вам предлагать? Я уже спрашивала, да, он скажет: давай закроем этот вопрос. Но он на самом деле это только говорит: закрыть. А ты сам для себя готов закрыть? Это знаете, как называется? Я все понимаю разумом. Я хочу, вот, чтобы после дождливого солнца встала радуга. Я хочу, чтобы все закончилось. Я понимаю, что здесь тупик, и хочу закрыть это под ноль. Он хочет закрыть. Он искренне верит, что это возможно. Но такие внутренние противоречия, такая внутренняя борьба. Какие чувства у тебя вызывает наша единичка? Он привязан к вам, вы княгиня для него. Княгиня по статусу, либо по возрасту старше, либо он вас превознес на некий пьедестал. Он в темнице, вы разбиваете ему сердце. Я не знаю, просто я не знаю, что вам тут посоветовать, либо сказать. Он сам не знает. И здесь можно копать до бесконечности. У него качели внутренние. Он будет то говорить: то нет-нет, то да-да, то нет-нет, то да-да. А вы как к нему относитесь? Ну все понятно. Вам было тяжело, но вы уже все закончили, освободитесь. Либо в этот раз освободитесь, да, увидите вот эти качельки все и решите: слушай, дорогой, а не шел бы ты лесом? Потому что ты им ничего не предлагаешь, и вот это вот туда-сюда тягаешь.
Поэтому здесь смерть, освобождение. Закончилось все, освободились. Да, было тяжело. Да, была тяжелая ноша. Но, может быть, уже освободились, либо освободитесь в этот раз, когда вот он объявится снова в вашей жизни. И, ну, я же говорю, здесь очень похоже на закрытие гештальта. Вы-то для себя его закроете, а он... Нет. Он выберет перемены к лучшему. Насколько бы ему болезненно это не было, он выберет, да, будет выбирать перемены к лучшему. Но какие-то перемены. Уйдет в новое, уйдет к ребенку, если у него там есть дети, да, то есть выберет нечто новое, либо выберет детей, если они у него есть. Болезненно как-то он это все. Здесь действительно душа раздирается, могу сказать однозначно, что этот мужчина страдает по вам. Вы как дьяволица в его жизни. Там, судя по всему, действительно дети, наверное, держат. А вы в сердце. А вы в сердце. Он вас превознес на статус княгини выше себя. Кстати, он тут тоже был князем, да, поэтому может быть такое, что вы достойная пара, достойная его, такая же, как и он. Ну что ж, я вижу, что вы как минимум либо уже закрыли этот гештальт, значит, вам уже не интересно смотреть было еще где-то посередине, либо вы закроете его в этот раз. Для вас это будет завершение. Да, тяжело, не спорю. Почему тяжело? Потому что с ним была какая-то стабильность, надежность, вы, может быть, верили. Кстати, может быть такое, смотрите, что он соблазнял вас как какой-то, ну, мужчина, может быть, такой, знаете, который дает уверенность в завтрашнем дне. Либо он земного знака, а такие мужчины часто хорошие хозяева, они дают такую опору, надежность, рядом с ними чувствуешь, как за каменной стеной. То есть, может быть, соблазн именно землей, материальной сферой какой-то хорошо стоит на ногах, либо же действительно, если не столь богат, как можно было бы подумать, то тогда мужчина вот дает вот эту вот, да, опору на себя, дает возможность. Вот это было соблазном для вас, вот это для вас было. То есть вот этот мужчина, который говорит, не парься, детка, все порешаем, действительно все решает, такие бывают редко. Но не всем женщины такие нужны, но многие действительно охотятся именно за такими. Они редкость, которые не сказочники, да, а волшебники. Вот это, судя по всему, был такой. Ну или вы такой статус ему, или так и думали, что он такой будет. Вот такой мужчина вас ждет на пороге. Я им желаю удачи, взаимной любви, всего самого наилучшего. Давайте посмотрим, что ждет наших двоечек. Итак, второй вариант. Двоечки, я вас приветствую. Давайте посмотрим, какой мужчина стучит в вашу дверь, кого там ведет судьба, с кем будет ближайшее знакомство, взаимодействие. Новый или бывший на пороге. Итак, кого ждать? В этой колоде у нас два мужчины, один постарше, один помоложе, два медведя, две собаки, 6 мужчин. Собаки это бывшие, либо друзья, которые оказались вдруг влюбленными в вас, а вы не замечали. Медведи это покровители, властные, сильные, доминирующие, готовы взять за вас ответственность. Ну а мужчины это мужчины по судьбе, с которыми возможно серьезные отношения. Итак. Давайте будем смотреть. Ближайший мужчина. Ага. Ну, кстати, на пороге. Ух ты. Дам две трактовки. У вас есть бывший мужчина, который властный, сильный. Карта нет. Нет, это два разных мужчины, потому что не может быть мужчина-покровитель декоративной собачкой. Ну вот не может быть. Медведь, мужчина разъяренный, мужчина властный, сильный, мужчина вечно недовольный. И карта собаки это одновременно у вас в вашу жизнь как-то вот вдруг ломануться, да, перевернется этот самосвал с мужчинами, потому что здесь возвращение какого-то друга. Дружба, она, причем вы никогда не относились к нему серьезно, он для вас декоративная собачка такой, да, не до мужчина, может быть, действительно друг, вы никогда не воспринимали его как мужчиной, как верного, надежного человека, на которого можно положиться, такое, балабол балаболом, декоративная собачка, ну, а вот медведь, это мужчина может быть новым, но мужчина разъяренный, постоянно чем-то недоволен, между ними лисичка.
Но эта лисичка не в поиске, эта лисичка уже что-то получила. Эта лисичка уже словила удачу, уже словила улов, уже получила какую-то прибыль. Ну давайте спрашивать, знаете ли вы этого медведя? Возможно, вы с ним переписывались. Скажем так, здесь тогда скорее лисица относится к этому медведю. Это мужчина достаточно ловок, хитер, может иметь какой-то бизнес, либо же достаточно неплохо зарабатывает. Да? Лисица всегда получает желаемое. Здесь лисица не в поиске, здесь лисица уже получила свой улов. И карта развилки здесь может быть, что вы с ним переписывались, общались и еще колеблетесь. Стоит, не стоит. Может быть такое. Здесь, кстати, может быть такое, что он в бизнесе силен, да, хорошо зарабатывает, разъяренный такой, злой, а вот в личных отношениях такой какой-то несерьезный. Шалтай-болтай. Может быть. То есть иногда, да, мы на работе одни, а дома другие. Вот здесь может быть. Это один человек. Да, это один человек. Это как раз ваш какой-то старый бывший знакомый, который, может быть, на работе выглядит как-то там. Может быть, вы поссорились, он сердится на вас, поэтому медведь разъяренный, да. Это какой-то, да, друг. Вы, возможно, с ним работали, служили. Служба, привязанность, дружба может быть. Но он действительно на работе злой начальник, но в личной жизни такая декоративная собачка. Там выпьет и начинается галалей, да, и понеслась. А на работе он там все перед ним трусится. Вот такой может быть. Но он буквально уже на пороге, потому что 2-3 недели, там буквально в течение недели должен появиться. С чем придет? Зачем придет? Ты зачем возвращаешься? Ты зачем появляешься? Отрезать расстояние охлаждения между вами? Ну, скажем так, здесь может быть такое, что мужчина хочет определиться, что между вами. Коса отрезает гору. Это отрезание препятствий между вами, расстояние между вами, охлаждение между вами. Пришло время отрезать эту гору. Карта метла может говорить о том, что, да, он может прийти за ярким интимом, я не спорю, но вот за ней карта крест, это скорее предложение какого-то, судьбоносное предложение. Либо же, давай определимся, либо же карта метла еще имеет значение, помимо яркого секса, еще и желание отмести лишнее ненужное. Поэтому здесь очень может быть, что мужчина идет определиться, что между нами дальше. Давай уже как бы, да, либо расходимся, либо возвращаемся в отношения. То есть такой конструктивный диалог. Давай определимся, куда мы двигаемся дальше. Или же после этого, ну, он хочет определиться точно, потому что крест говорит о том, что он стоит на распутье. Он хочет поставить толстую жирную точку и определиться, мы вместе или мы отдельно. Что между нами, есть ли возможности, да, потому что здесь может быть об этом. Но здесь может быть просто вот эта метла говорит через конфликт, через очищающий конфликт. Это непросто. Либо через секс и хочет поставить, знаете, как еще может быть, получить последний раз секс и уйти, как будто он вас бросил. Вот тут может быть, особенно если там последний раз вы фыркнули. Вот здесь может быть как будто. Потому что здесь две метлы. Одна из них действительно уборку показывает. Да, давай уберем. А вот это говорит часто о... Тут хлыст нарисован, а хлыст это наказание, а хлыст это повторяющийся как щелчок хлыста, да, как такое что-то неожиданное, как ссора, как конфликт, как повторяющееся движение, это секс яркий, это конфликты, когда вот прям потом ярко миримся, ссоримся, потом ярко миримся. Здесь вот как бы придет он хочет определить. Коса говорит о том, что он хочет получить какой-то результат, он хочет определиться. Для него это важно. Он хочет какой-то вот или крест поставить, либо же выйти на новый уровень. Что ты... Давайте спросим, что он о вас думает. Сейчас попробуем докопаться до истинной причины, почему это он так решил категорично вдруг к вам заявиться. Причем категорично будет такой, знаете, разъяренный, злой какой-то. А что ты злой?
Он что-то увидел в соцсетях, смотрите, карта сада. Либо кто-то принес ему какую-то весть, и тут вот эта же лисица, кстати, он в поиске чего-то. И карта восхода. Здесь может быть, что кто-то ему рассказал, что вы кого-то ищете. Да, тут ревность заграла. Здесь, может быть, что-то увидел в соцсетях. Кто-то из родных и близких, кто-то из окружения что-то донес. Карта Солнца вспыхнула. Солнце, восход Солнца. Снова хочет возобновить отношения. Здесь может быть, что он освободился от каких-то отношений. Они у него были недавно. И тут как бы кто-то сказал, что вы тоже в поиске. Он решил, что может попробовать снова. Карта Лисица может быть об этом. Да, я в поиске, я ищу что-то. Я вот что-то он ищет через сад, через общих знакомых, через окружение. Но карта Солнца говорит, это карта восхода. Это о том, что хочет возродить отношения, либо пролить свет, либо же он в поиске каких-то новых отношений, приключений. Такое тоже может быть. Истинные отношения. Что ты там чувствуешь? Есть какие-то чувства к нашей двоечке? Важная, значимая женщина. Если мужчина смотрит о вас как о женщине, важной, значимой, значит, вы имеете какой-то вес в его жизни. Ух ты. Красивая женщина, сердце радуется для дома, для семьи. Но вот букет, правда, говорит о том, что здесь скорее вы, да, в чувствах вы очень прекрасны. Потому что букет мог бы говорить о краткосрочном романе, но тут все же карта дома и сердце говорит о том, что нет, вы скорее ему нравитесь, очень нравитесь внешне, прям вот красивая женщина, значимая красивая женщина есть в чувствах сердца, есть любовь, есть желание совместного дома, то есть вы для дома, вы прекрасный, вы сердечная, да, какие у него чувства, вы важная женщина для него, женщина по судьбе для него, да. Ну, какими ты видишь в перспективе ваши отношения? Так, ну так как одно солнце уже на столе, могу сказать, что, скорее всего, здесь карта солнца имеет тогда не значение заката, а значение того, что здесь можно открыть новую главу вашей жизни, начать зажечь новое солнце, но почему-то по письмам. Здесь, может быть, между вами расстояние, либо нужно попробовать написать, да, а вдруг не удастся, а вдруг она ответит, а вдруг она не закроется, да, то есть тут все же надеяться на то, что возможно возобновить отношения, но почему-то через письма. Ты боишься, что ли, звонить? Ну да, либо звезды еще, может быть, что он вдалеке от вас сейчас. Карта Гора тогда говорила, что хочет преодолеть это расстояние, приехать к вам. Может быть такое, что ему придется писать, да. Но он видит какую-то перспективу, он видит карту Солнца, он видит. Надо поговорить, надо пообщаться, нужно поговорить. То есть он думает, что вот и письма говорили о том, что сначала надо поговорить, потому что как бы между нами расстояние, охлаждение какое-то, да, хочет пролить свет, хочет понять, что между вами. А как? Хорошо. Ну, а вы ответите ему взаимностью? Как вы к нему относитесь? А ты же улетел вон к другой змее своей подколодной, вот там и оставайся, да, вот там вот и строй свой якорь. Якорь это кинуть в любовной сфере, якорь это кинуть якорь в тихую гавань. Ты выбрал другую женщину, ты ушел к другой женщине, да, тут карта змея, ты другая женщина, измена, предательство, и карта змея еще к тому же он, судя по всему, жил с кем-то, потому что змея домашняя. Либо может быть такое
Часто такая змея домашняя показывает свекровь, да, или сестру, которая вот лезла в ваши отношения. Ты же выбрал ее, вот теперь с ними строй отношения. Вы тут злорадствуете скорее такая, да, о том, что вот и чеши там, где был, да, был с какими-то женщинами, вот туда иди. Вот там вот кинешь якорь не в тихую гавань, а на песок. Там же эмоций нет, чувств нет, потому что якорь кидается, когда воду, это говорит о том, что он в естественной среде, да, и в любовной сфере это говорит о том, что там эмоции, там любовь, там чувства, я туда хочу кинуть якорь, чтобы быть в этих эмоциях. Здесь якорь лежит на земле, поэтому здесь можно сказать о том, что кинуть-то кинул он якорь, только там оказалось сухо, да, там любви-то нет. Тут вы злорадствуете, тут вы сердитесь, судя по всему. Хорошо. Будет ли добиваться, будет ли какие-то шаги делать, да, какие шаги? Да, вдруг неожиданно переменит свое поведение, будет ухаживать за вами. Букет, да, будет конфетно-букетный период, будет преодолевать эту гору. Вот там тоже гора говорила о том, что пора ее отрезать, и здесь он снова будет, может быть, издалека будет за вами ухаживать. Карта гроб говорит о том, что у него сейчас не очень хорошее, может быть, финансовое положение, может быть такое, что у него бедность сейчас, может быть, у него какие-то неприятности, но, тем не менее, букет он готов вам предложить, ухаживание, какие-то подарки, какие-то сюрпризы, какие-то, да, бонусы, что-то такое. Но почему-то все же из-за горы. Может быть, между вами расстояние, либо же, чтобы преодолеть эту гору. То есть действовать он будет. Действовать он будет. Какими ты видишь в перспективе отношений с нашей двоечкой? Ну, смотрите, карта башни, он хочет их стабилизировать, он хочет, чтобы они были действительно, да, серьезными, всерьез и надолго, скажем так, он видит перспективы. Единственное, что тучи говорят о том, что либо не хочет такими, чтобы были как прежде, потому что карта гроба здесь помпезные перемены к лучшему. Вот этот гроб говорит, он, видите, такой бедный, о том, что перемены к худшему у него сейчас, а вот он хочет перемен к лучшему. Здесь красивый гробик, это всегда перемены к лучшему. А вот тучи говорят либо о том, что не хочет, чтобы было как прежде, а прежде, возможно, у вас были ссоры, конфликты, эмоции, потому что тучи на шторм на море, а это когда всплеск эмоций, либо же может быть такое, что не хочется, чтобы было как прежде, хочет, чтобы вот эти эмоции, которые между вами бурлят, они поменялись на лучше. Он хочет стабилизировать отношения, поэтому будет предлагать вам, давай идем куда-то всерьез, надолго, давай поменяем нашу вот эту вот вспыльчивость, наши вот эти ссоры, конфликты на перемены к лучшему. Здесь мужчина будет стараться, будет вкладываться, принимать, не принимать, тут уж выбор за вами, нужен он вам или нет. Может быть, это бывший, который давно заблокирован, он тут будет пытаться пробиться сквозь этой блокировки, ну, я не знаю. Поэтому вот такой мужчина здесь как-то вот какой-то, да, бывший ломится в вашу жизнь, а уж что с ним делать, я думаю, вы разберетесь. Вот такой расклад сегодня был для вас, вот такой мужчина на пороге, если он вам 300 лет не нужен, не расстраивайтесь, придет следующий, они ходят как трамваи, главное быть открытым для отношений. А теперь давайте посмотрим, что ждет наших троечек. Итак, вариант номер 3, троечки, вас приветствую. Давайте посмотрим, с каким мужчиной вас ждет ближайшее взаимодействие, кто стучится в ваши двери, кого ведет судьба, с кем вы познакомитесь, где, когда, зачем, как, что за мужчина идет в вашу жизнь. Давайте смотреть. Итак, троечки. Кто там? Здесь в этой колоде у нас есть мужчина-мачо, мужчина по судьбе для серьезных отношений, собака, это бывший добрый, давний сердечный друг, и карта медведя, мужчина-покровитель. Итак, кто там идет в вашу жизнь, какой мужчина у вас на пороге? Ух ты, мужчина, который может быть по судьбе. Так, ну сейчас будем спрашивать, потому что либо мужчина, которого вы уже послали, он был вашим супругом, либо мужчина, который недавно вышел из отношений. Сейчас будем смотреть, сейчас будем задавать вопросы. Мужчина, у которого перемены в браке, вот может быть. Мужчина, который может, кстати, быть вашим будущим мужем, но он, судя по всему, да, какие-то завершил отношения.
Итак, давайте вопрос на засыпку. Вы, это ваш бывший? Да, это очень похоже на то, что это какой-то бывший, потому что он будет просить второго шанса, он прилетит к вам с предложением. Да, это ссора, конфликт между вами были, поэтому мужчина, которого вы уже закрыли, мужчина, который, возможно, был вашим мужем, либо мужчина, на которого вы возлагали надежды, что он может быть вашим мужем, которого вы оставили в прошлом, вернется к вам снова. Да, и карта времени уже второй раз показывает, да, что пришло время. Он думает, что пришло время вернуться. Не знаю почему. Давайте спрашивать, зачем проявится? Что хочешь-то? Второй шанс. Вот уже второй раз выпадает эта карта. Второй шанс из прошлого, преодолеть горы, препятствия, потому что, опять же, тут карта Луна может говорить о том, что не выходите вы у него из головы, либо вы не прошли кармический урок. А Луна часто говорит о цикличности, о повторении. Пришло время вернуться к вам. Он в очередной раз, не знаю, там раз в месяц к вам возвращается, раз в полгода к вам возвращается. Проезжает мимо и каждый раз заезжает. Да, вот какое-то такое впечатление. Также может быть, да, что карта Луна может говорить о том, что вы не выходите из головы, как мрак какой-то, как морок наведенный, да, вот думаю, спать не даете, может быть. Либо же вы действительно не закрыли гештальт, и здесь пришло время закрывать какую-то кармическую задачу. Может. Что ты будешь предлагать? Но опять же, предлагать, что он вам будет? Вы видите, здесь женщина-любовница, он не будет предлагать вам стабильность, он будет говорить, давай возобновим снова, да, карта обновления, получения ресурсов каких-то. Может быть такое, что давай вот снова попробуем. Но здесь интим, он не видит вас своей парой. Я спрашиваю, почему? Он говорит, это же очевидно. Здесь карта выбора, здесь либо вы его не выбираете, либо он вас не выбирает. Это же очевидно выбор. Кто кого не выбирает? Вы-то, судя по всему, видели его будущим мужем, либо были с ним в партнерских отношениях, а он почему-то уже не видит вас таковой. Давайте спросим, что он о вас думает. Звезда. Красивая. Имеете какие-то, скажем так, он считает, что между вами прекрасное сексуальное, или же, да, карта Лилии, во-первых, вы можете быть начитанной, образованной, красивой, такая достаточно благородных кровей, либо же может быть такое, что еще карта Лилии говорит о том, что у вас прекрасная совместимость интеллектуальная и сексуальная, да, то есть тут об этом. Но карта Совы говорит о том, что он либо о вас постоянно думает, либо вы действительно достаточно глубокомыслящий человек, который начитан, образован и карта красоты, карта звездности, известности, карта яркости, карта холодности тоже, кстати, может быть, да, холодная надменная звезда, потому что очень красивая, имеет какие-то регалии, звания, погоны, благородных кровей, такая недоступная дива, да, которая глубокомыслящая. Вот такой он вас видит, вот такие у него представления о вас. Чувства какие к вам? Хочет. Привязан, верен, хочет быть с вами. Да? То есть тут я хочу быть с ней, и все. Я хочу вернуться. Карта собаки. Я ее бывший сердечный друг. Хочу снова стать ее бывшим сердечным другом. Бывшим. Говорилось, так, судя по всему, таким и будет. Хотя, не знаю, может быть, каждый из вас, да, решит для себя, нужен вам этот любовник или нет. Он хочет быть вашим любовником. Он хочет быть снова у ваших ног, вашим любовником. Здесь цели вот такие, чувства вот такие вызываете, да, хочу ее, хочу и все, вот привязан, вот хочу. Как вы к нему относитесь?
Ну, могу сказать, что вы-то на него смотрите как на возможно, ну, знаете как. Ну ладно, ты вернулся, а я уже буду решать, что мне с тобой делать. Потому что ключ в ваших руках, вы смотрите на ключ. Ключевой важный мужчина, либо же не ключевой важный мужчина, что мне с тобой делать, я не знаю, я буду решать. Мне приятно, что ты объявился, может быть, попробуем снова. Но за спиной вы держите якорь. За спиной вы держите возможность, либо желание стабилизировать эти отношения, либо вы ищете стабильных, серьезных отношений, либо же с ним все же вы подсознательно хотите стабилизировать отношения. Хотя здесь женщина будет решать, да, ваши отношения к нему, здесь и вы будете решать. Вы будете прекрасно понимать, что ключ в ваших руках, и вы решаете, будут эти отношения или нет. Да? То есть вы будете тут руководить процессом и решать. А он только пусть проявится, вот тут что-то об этом. Ну, давайте спросим, если вы дадите ему шанс, куда могут прийти эти отношения, развитие отношений, к чему. Ну, во-первых, карта ребенка говорит о том, что это возобновление, начало, да, легкость в общении. Карта лиса о том, что нужно быть достаточно хитрой, продуманной, ловкой в этом плане, да, здесь может быть об этом. А вот карта креста говорит о том, что это будет судьбоносный важный выбор. Скажем так, после или это решение будет для вас судьбоносным. Здесь карта креста говорит о том, что действительно это ваша жизнь разделится на до и после. Что будет после креста? Будет император, будет мужчина. Укоренение, рост. Нет, не новый мужчина. Здесь укоренение и рост этого мужчины. Здесь скорее, смотрите, возобновление отношений, но нужно достаточно продуманно восстанавливать, не просто идя на эмоциях, не вспылить, не идти на поводу, да, эмоций, а достаточно хитро. И тогда, да, действительно, эти отношения станут знаковыми, эти отношения станут судьбоносными. И здесь мужчина станет для вас покровителем, доминирующим, который возьмет за вас ответственность. И здесь укоренение, рост с этим мужчиной. Здесь нового мужчины не будет. Вы останетесь с этим, но он как бы в статус мужа-то, в принципе, не может стать, потому что карта уже, да, но взять за вас ответственность может. Но тут все зависит от вашей, я не знаю, даже хитрости, коварства, лукавства, изворотливости. Да, вам надо быть хитрой лисичкой. Вот если вы сможете его обработать, он сможет быть для вас покровителем, он сможет взять за вас ответственность, и за ваших деток тоже может, да, то тут будет судьбоносное важное решение. Сможете ли вы быть этой хитрой лисичкой всегда, да, вот лаской или какой-то хитростью или каким-то коварством добиваться своих целей, все зависит от вас. Если нет, то, судя по всему, как бы только при условии, что вы будете хитрой лисичкой, вас ждет действительно важный судьбоносные отношения, да, и будут они расти и укореняться. Что ж, вот такой расклад сегодня был для вас. Я вам желаю удачи и всего наилучшего. А мы уже сделали третий вариант. До новых встреч. Пока-пока.